блядь, ёбаный в рот. Ёб твою мать, блядь. Пизда. Ёбаный в рот, блядь. Сука, ну порвано. Ёбаный в рот. Мариш, выходи быстрее. Сейчас, Мариш, иди сюда. Алло. Ау. Здрасте. Блять! Да, блять, идиот какой-то влетел. Ща, я перезвоню. Да вот, блин. Бля, мать. Ой-ой-ой, они выехали. Он, да? Он на красный? Ну, конечно. Он на красный. Ой, мальчишки. Спальный мешок или полотенце? Спальный мешок! Да, спальный мешок! Мамочки! Пиздец! Ехай на 80 заходить. Ебать, куда сейчас мы полетим. Ебать! Сука! Блять, это экшен нахуй. Сохраняй, блять, видос. Как дела? Выходи. Срочно выходи. Ебанутый, что ли? региональный уровень власти. Вань, я гололед пиздец. Пиздец, сейчас мента снесет. Пиздец, на. Так, мы встанем на. Даже бы мы мусоров собрал.
Он и тормозил, мусоров увидел. Он не мусоров увидел, все тормозить стали, он начал тормозить. Я туда заколебался. Ай, есть, блядь. Красиво, блядь. Рома, Рома, ну она же... Пьяница, Рома, Есть. Ай, блядина ебаная! Куда ты едешь, уебок, блядь? Долбоеб ебаный, блядь! Сука, дебил, блядь! Я тебе перезвоню, нахуй! Долбоеб ебаный! Куда ты едешь? Ну ты чё, ёбаный рот, нахуй? Какой нахуй поворотник, блядь? Блядь, ножом ебал нахуй машину мне, блядь, куда ты пишешь? О, смотри, смотри. Видишь, что творится. Занесло вот эту машину в автобус. Новости из столицы Папаса, гламура и порока. Новости из Лобни. Ты был признан способным, но не годным. точно в порядке? Да. Ой, блядь, ёбаный в рот. Ёб твою мать, блядь. Пизда. Ёбаный в рот, блядь. Сука, ну порвано. Ёбаный в рот. Мариш, выходи быстрее. Сейчас, Мариш, иди сюда. Алло. Ау. Здрасте. Блядь! Да, блядь, идиот какой-то влетел. Ща, я перезвоню. Сами мусоров собрал. Он и тормозил, мусоров увидел. Он не мусоров увидел, все тормозить стали, он начал тормозить. Я туда заколебался. Ай, есть, блядь. Красиво, блядь. Рома, Рома, ну она же... Пьяница, Рома,
Есть. Ебать, сейчас мы полетим. Ебать! Сука! Блять, это экшен нахуй. Сохраняй, блять, видос. Как дела? Выходи. Срочно выходи. Ебанутый, что ли? Сука, блядь. Ебать. Я гололед пиздец. Пиздец, сейчас мента снесет. Пиздец, на. Так, мы встанем на. Да вот, блин. Бля, мать. Ой-ой-ой, они выехали. Он, да? Он на красный. Конечно. Он на красный. Ой, мальчишки.